Hare Rama,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna.
ISKCON founder Acharya is Devangri Srila Prabhupada ki. Namacharya Srila Haridas Thakur ki. Famous Ekaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Vasudeva Gaura Bhakta Vrinda ki. Sri Sri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyamakunda Radha Kunda Giri Govardhan ki. Sri Vrindavan Dham ki. Navadvip Mayapur Dham ki. Ganga Mayi ki. Yamuna Mayi ki. Tulsi Devi ki. Bhakti Devi ki. Sankirtan Yogya ki. Harinam Sankirtan ki. Samaveta Bhakta Vrinda ki. Gopremananda. Slavas above Sampirin. Slavas above Sampirin. Slavas above Sampirin. Slavas Shri Guru Shri Guranga. Om Vishnu Vidaya Krishna. Shivati Bhakti Virata Swami. Namaste Sarasati Devi Guru Vani Vajra. Omagyana Tibharandas Yaganjana Savakaya Chakshua Unminitam Dena Tazmai Shi Urave Namaha Pukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Kadim Yakripa Tamaham Bande Shi Golandina Taranam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shimate Bhakti Vedanta Swaman Iti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharani Nirvishesha Shanyavari Pastasya Desatarale Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So I'm very happy to be with all of you here today. Я очень рад быть снова здесь со всеми вами. And Krishna is very kind having allowed me to come here now. I think 3 years in a row, is it? Yeah. Yeah, 3 years in a row. И по своей милости Кришна позволил мне уже третий год подряд приезжать в Петербург. And very nice to see you. All of you who have gathered here, it seems like it's even more this visit than last visit. И очень рад, что брат видит всех вас здесь, и похоже, сегодня на эту программу собралось больше преданных, чем в прошлый раз. Is anyone here for the first time? Есть ли кто-нибудь из присутствующих, кто пришел на эту программу в первый раз? Поднимите руки, пожалуйста. Yes. Oh, yes. A few people here for the first time. Довольно много. Welcome. Добро пожаловать. Hare Krishna. Very happy that you could come. Очень рада, что вы пришли сегодня. On my way over, I was thinking what I would speak about today. По дороге сюда на программу я обдумывал тему сегодняшней беседы. Yesterday I was in Moscow, and devotees had assembled from various places for a holy name retreat. Вчера я был в Москве, и преданные съехали со всех концов страны на программу, которая называется «Ретрит Святого Имени». So I was got the opportunity to spend one day and experience the presentations given by both Satchinanda Maharaj and Bhaktivedanta Maharaj.
мне выдало удачу участвовать в этой программе в течение одного дня и также побывать на презентациях, которые провели Шачинанда Махарадж и Бхакти Вигьян Госвами Махарадж. Шачинанда Махарадж asked me to please stay and not leave, but I told him I had to be here. Шачинанда Махарадж просил меня оставаться и не уезжать, но я сказал, что должен уехать, и уехал. Anyways, I was thinking about the holy name, and Sachinanda Maharaj actually had requested me to speak on a particular reference that I had read from in Mayapur earlier this year at the holy name event. И надеюсь, что я останусь на этой программе. Шачинанда Махарадж попросил меня объяснить один отрывок из Писания, который я обсуждал на Киртан-Мели в Майяпуре в этом году. But I didn't get the opportunity to do it there, so I thought maybe I would read it here. Но поскольку мне не удалось остаться на ретрит в Москве, я решил обсудить этот отрывок здесь. And it is a very nice reference. I've read from it many times before, from Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Я цитата Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура, и я очень часто объяснял это, она мне очень нравится. And he speaks about very, very, very important topic in relationship to chanting. В этом отрывке Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура говорит о очень важных аспектах повторения или воспевания святых имен. And he even goes as far to say that if one does not chant in the proper frame of mind, then his chanting can be useless. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такура говорит даже то, что если человек не повторяет святые имена Господа в должном состоянии сознания, тогда его повторение может быть бесполезным. And sometimes when we hear such statements, we may question how is it that the chanting of the holy name can be useless. We understand it's none different from Krishna. It's always auspicious. Иногда, когда мы слышим подобные высказывания, то можем задаваться вопросом, а как вообще можно говорить о том, что повторение святых имен может быть бесполезно, ведь оно же святое имя тождественно самому Господу Кришне, и поэтому все является все благим. And the truth, the fact is that certainly the holy name is always auspicious. И разумеется, истина заключается в том, что святое имя Господа все благое. Holy name is always non-different Krishna from Krishna. Всегда является неотличным от Кришны. But when one chants the holy name in the proper consciousness, one gets the full benefit of chanting the holy name of the Lord. Но полное благо человек обретает, когда повторяет святое имя Господа в правильном состоянии сознания. And without achieving that full benefit from chanting, then one can actually say that he's wasting his time. И если человек не обретает этого полного блага от повторения святых имен, тогда оправданно сказать, что он тратит впустую время. Therefore, one should at least know what is the goal of chanting. Поэтому нужно по крайней мере осознавать, в чем заключается цель повторения святых имен. Even if one doesn't chant in the proper consciousness, one should at least know what is the goal. Даже если человек сейчас не повторяет в должном состоянии сознания, нужно осознавать, в чем заключается цель такого воспевания. Because if one doesn't know what is the goal of the chanting, then one will never be able to achieve the ultimate benefit from chanting. Потому что не зная о том, в чем заключается высшая цель повторения, человек так не обретет окончательного высшего блага от повторения святых имен. Баху джанма кари аришавана киртаната бутана пай кришна пари примадана. If one is infested with the 10 offenses in the matter of chanting the holy name of the Lord, even if he goes on chanting it for millions of births, he'll never get love of Godhead, which is the ultimate goal of chanting. В этом стихе читания Чаритамриты говорится, что человек, который повторяет святые имена Господа, но при этом не избавляется от оскорблений воспевания святых имен, такой человек может повторять святые имена Господа в течение миллионов жизней, так и никогда не обретет любовь к Богу. Millions of births. Миллионы жизней. Sometimes we think, well, I'm chanting Hare Krishna in this life, I'm going back to Godhead. Иногда мы думаем, что вот я повторяю святые имена Господа вот в этой жизни, поэтому обязательно вернусь домой к Богу. But, yes, but it may take millions of births if we're not careful. Да, извиняюсь, что на это может уйти миллионы жизней, если вы не осмотрительны в повторении. Therefore, one should know what is the actual goal of chanting. Поэтому нужно знать, в чем заключается настоящая цель повторения святых имен.
And of course, chanting is always beneficial. Разумеется, повторение святых имен всегда благоприятно. But one has to know what is the. There's a verse in Chaitanya Charitamrita, actually spoken by Kaviraj Goswami, that one has to understand the truth and beauty of the holy name of the Lord by hearing the revealed scriptures from the mouths of Vaishnavas. Но мы должны знать, в чем заключается цель, и как говорит Кришнадас Кавираж Госвами в Чайтанье Чаритамрите, нужно осознать истину, истинное положение святого имени, также его красоту, слушая на эту тему богооткровенные писания из уст чистых преданных. And this is the way that one can actually gradually enter in and experience the sweetness of Krishna's names. Именно таким образом человек может постепенно проникнуться пониманием сладости святых имен Господа. So although the name is self, holy name of the Lord is self-sufficient. И хотя святое имя Господа является самодостаточным. And can actually give one ultimately pure love of God and bring one completely to Krishna's lotus feet. И может человеку даровать чистую полную любовь к Богу и привести его к лотосным стопам Кришны. It is important that one develops the proper understanding of consciousness when chanting the holy name of the Lord. Очень важно понять, в каком состоянии сознания мы должны находиться, воспевая святые имена. And therefore, reading such references like this from Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur helps us to put our consciousness and our mind in the right frame, our consciousness in the right direction towards chanting of the holy name. И поэтому такие высказывания, как те, которые я процитировал только что, слова Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура, помогают нам проникнуться правильным отношением к воспеванию святых имен. And I'm going to read it, and you'll hear in the beginning how Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says, gives so many reasons why one shouldn't chant. И сейчас я прочитаю эту цитату Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура, и как вы убедитесь сами очень скоро, вначале он перечисляет различные причины для повторения святых имен, которые не являются достойными, и по которым человек не должен повторять святые имена. Of course, one should always chant, but one shouldn't chant for these reasons, for these purposes. Разумеется, повторять нужно всегда, но повторять ради этих целей не следует. So he says that pure devotees do not chant the Lord's names. Он говорит, что чистые преданные Господа не повторяют святые имена Господа. To counteract sinful reactions, чтобы нейтрализовать свои греховные поступки, accumulate piety, накопить благочестие, attain heavenly pleasures, достичь небесных удовольствий, to mitigate famine, чтобы справиться с проблемой голода в обществе, devastating epidemics, или с какими-то разрушительными эпидемиями, social unrest, и социальными беспокойствами, disease, болезнями, civil strife, или проблемами в обществе, or to obtain wealth, или для того, чтобы обрести богатство, or an earthly kingdom, или стать повелителем земного царства. Since the Lord is the supreme personality of Godhead, to ask him to fulfill our wishes is to treat him as our servant. Поскольку Господь является верховным повелителем, если мы будем пытаться обращаться к нему, чтобы он исполнил наши пожелания, это значит, что мы будем обращаться к нему как к своему слуге. This is an offense. Это оскорбление. Therefore, calling the Lord's names for any reason other than to attain his devotional service is useless. Поэтому бесполезно воспевать святые имена Господа, обращаясь к ним какими-либо мотивами, кроме одного, желанием служить ему. Jesus Christ told us not to take the Lord's name in vain. Иисус Христос учил нас не повторять имя Господа всуе. However, this does not mean that we do not need to always chant the Lord's names. Однако это не означает, что не нужно постоянно повторять святые имена. While sleeping, во сне или наяву, awake, eating or enjoying happiness, за едой или наслаждаясь жизнью. To chant the Lord's name, begging for His service, is not a useless activity. И при этом повторяя святые имена Господа, моля о служении Ему, не является бесполезным. It is our only duty. На самом деле это наша единственная обязанность. But to make a show of chanting for some other purpose,
Но изображать повторение святых имен, преследуя при этом какие-либо другие цели, in other words, to fulfill our own desires is useless. То есть, другими словами, для того, чтобы исполнить свои собственные желания, вот такое повторение является бесполезным. We should not take to the chanting of the Lord's names uselessly. И мы не должны заниматься таким тщетным процессом повторения святых имен. We should not chant to attain religiosity. Мы не должны повторять святые имена для того, чтобы развить в себе религиозность. Economic development. Или обрести экономическое процветание. Sense gratification. Чувственное наслаждение. Or liberation. Или освобождение. Instead, we should always chant to attain the Lord's service. Вместо этого мы должны всегда повторять, преследуя одну цель — служение Господу. This is a quote which answers the question, how should we chant the Lord's holy names? Этот ответ прозвучал на вопрос, как нужно правильно повторять святые имена Господа. So, if we're not supposed to do it for all these reasons, such as to even to counteract sinful reactions. Так если нам нельзя повторять святые имена Господа даже ради того, чтобы избавиться от последствий греховных поступков, then we should know what is the purpose for chanting. Не говоря уж о других целях, но мы должны знать тогда, в чем заключается подлинная цель. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur very clearly says, purpose is for service. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур объясняет это очень ясно и недвусмысленно. Он говорит, что цель — служение. We should not call out the names of the Lord and ask Him, please, can you do something for me? Мы не должны, взывая к именам Господа, просить их сделать что-то для нас. We should ask the Lord, please let me do something for you. Мы должны просить Господа, Господь, позволь мне, пожалуйста, сделать что-то для Тебя. To counteract sinful reactions means that we're asking the Lord to relieve us from suffering. Если мы пытаемся, повторяя святые имена Господа, избавиться от страданий, от последствий каких-то собственных поступков, мы тем самым просим Господа избавить нас от страданий. Or to attain heavenly planets means we're asking the Lord to let us enjoy for a long time. Если мы молим Его о достижении каких-то небесных удовольствий, мы тем самым пытаемся занять Его в обеспечении нас долговременными наслаждениями. To ask for wealth means we're asking Him to let us enjoy here. Если мы просим Его богатства, мы тем самым пытаемся получить от Него наслаждение в этом мире сейчас. To ask Him to counteract some disease means that if we're not careful, we may think, I want to counteract the disease because I don't want to suffer. Если мы просим Господа исцелить нас от какой-то болезни, мы тем самым поставим своей целью избавление от страданий. But if we ask the Lord for service, then that also includes counteracting disease. Но если мы просим Господа о служении, то эта просьба также подразумевает, что мы должны быть для этого свободны от болезни. Or it may not include counteracting disease. Может, правда, это не произойдет. Мы не справимся с болезнями. But a devotee uses his body only for rendering service to the Lord. Но поскольку преданный использует свое тело только для того, чтобы служить Господу. So if he asks the Lord for service, then he will fulfill the whole purpose of using his body. Если он просит у Господа о возможности служить ему, то тем самым он автоматически исполнит все предназначение своего человеческого тела. Even if the body term is terminated untimely. Даже если этому телу внезапно придет конец безвременно. Now, of course, it doesn't mean that we don't make some effort to counteract disease. Разумеется, это не означает, что мы не должны прилагать усилий для того, чтобы избавиться от болезней. One who knows the purpose for utilizing his human body for service to the Lord. Человек, который знает, что человеческое тело предназначено для служения Господу. His consciousness is that the body actually belongs to the Lord. Он осознает, что его тело на самом деле принадлежит Господу. Therefore, I should do my part and try to counteract the disease. Поэтому я должен также приложить усилия со своей стороны и попытаться избавиться от болезней. So I can continue to render service to the Lord, not only with my mind and my words, but with my body also. Чтобы я мог продолжать служить Господу не только в своем уме или на словах, но также и используя в этом свое тело. But he's always conscious of the fact that ultimately the decision is up to the Lord. Но такой преданный всегда осознает, что конечное, окончательное решение находится в руках Господа. For instance, we oftentimes quote a verse by Prahlad Maharaj, Balasya Neha Sharanam Pitaro Nishingha.
В этой связи мы часто цитируем стих, который был произнесен Прохладой Махараджем. He is praying to Lord Nrisingadev. O my Lord Nrisingadev, O Supreme. Он обращается в этих молитвах к Господу, говоря, что «Дорогой Господь, Нарсимхо, Верховный Господь». Because of a bodily conception of life, embodied souls neglected and not cared for you. Пребывая в телесных представлениях о жизни, во власти телесных представлений о жизни, такие обусловленные души на самом деле не пользуются твоим благорасположением, и ты пренебрегаешь ими. They cannot do anything for their betterment. И в этом состоянии они не могут ничего сделать для улучшения собственного положения. Whatever remedies they may accept, although perhaps temporarily beneficial, they're certainly impermanent. Каким бы усилием на улучшение собственного положения они не прибегали бы, то, чего они достигают, очень временно и зыбко. For example, a mother and a father may not be able to save their child. Например, отец и мать могут не суметь спасти своего ребенка. An expert physician in medicine may not be able to relieve a suffering patient. И очень опытный врач и очень действенные лекарства могут не избавить пациента от болезни. And a boat in the water may not be able to rescue a drowning man. И корабль, плывущий по водам, не может не суметь спасти тонущего в них человека. Prahlad Maharaj is saying in this verse that those who in the bodily conception of life. Prahlad Maharaj говорит в этом стихе, что люди, пребывающие в таких телесных представлениях о жизни. Being in the bodily conception of life, that they're not dependent on the Lord. Находясь во власти таких телесных самоотождествлений, они не полагаются на Господа. And they think that whatever arrangements they make, that's the final determination of what the result that they will get. И поэтому думаю, что результат их усилий определяется усилиями как таковыми, всеми теми приспособлениями и ухищрениями, к которым они прибегают. But a devotee is someone who knows that ultimately, even though we may make the best arrangements, we depended on whatever Krishna's decision may be. Но преданный осознает, что какие бы усилия, даже самые лучшие, мы со своей стороны не прилагали, в конечном счете последнее слово остается за Господом. And he even gives the example: an expert physician in medicine cannot necessarily relieve a suffering patient. И Прохлада Махарадж приводит пример с врачом: даже если это очень опытный врач и самое действенное лекарство, они могут не спасти пациента. We may be very sick, and then somebody comes and says, "We've got the best doctor." Например, мы тяжело заболеваем, и кто-то говорит нам: "У нас есть очень опытный доктор." And he's brought medicine all the way from halfway around the world. Этот врач привез с собой очень действенное лекарство. Это лекарство он приобрел на другом конце земного шара. So we may be temporarily feel benefited by knowing I've got the best doctor and the best medicine. И может быть сама весть о том, что нас лечит самый опытный врач и самым лучшим лекарством, нам принесет какое-то облегчение. But does it mean the patient won't die? Это разве значит гарантирует, что пациент не умрет? No. Вовсе нет. So temporarily we may feel benefited by knowing we have the best medicine and the best doctor. Так что, может быть, мы порадуемся на какое-то короткое время тому, что нас лечит самый лучший врач самым лучшим лекарством. But doesn't mean the patient won't die. Но это не гарантирует того, что пациент не умрет. Or he even used the example of boat on the water. Даже пример корабля, который плывет по водам. Just recently, so many people off the Mediterranean, there were boats all over. Hundreds of boats searching for them. Например, недавно люди попали в корабли крушения в Средиземном море, и сотни кораблей отправились на поиски, на спасение этих людей, тонущих там. So, people may feel temporarily benefited. The boats are out there. И люди, которые тонут в море, при этом могут думать: ну, к нам идут на помощь, и они будут чувствовать этого облегчения. Almost 1,000 people drowned. Но примерно с 1,000 человек все-таки утонули. So it doesn't necessarily mean that the result will be there, even though temporarily we may feel benefited. Поэтому, может быть, временно мы почувствуем какое-то облегчение от осознания того, что нам идут на помощь, но это не означает, что мы получим необходимое спасение. So Prahlad Maharaj in his prayer, he's praying to the Lord that ultimately we have to depend on you. Поэтому Прохлада Махарадж в своих молитвах говорит Господу: в конечном счете мы должны полагаться на Тебя. So we make some effort if we're diseased, but nonetheless we have to depend on the Lord. Мы прилагаем, what His desire is, what His choice is. Даже если мы заболеваем, мы прилагаем какие-то усилия к своему выздоровлению, но тем не менее мы должны полагаться на Господа, на Его решение в каждой ситуации. And therefore, when a devotee prays for service, he's protected.
Поэтому, когда преданный молит Господа о служении, он получает защиту. He's protected. Why? Because Krishna says in Bhagavad Gita, "Nahabakama nashasi patavayo navijate svalpam apyasa damasya trahite mahato bayat." In this endeavor, there's no loss or diminution, and a little advancement on this path protects one from the most dangerous type of fear. Он оказывается под защитой, потому что, как Господь Кришна говорит в этом стихе Бхагавад-гиты, любой шаг на этом пути, человек не знает потери, любой шаг в продвижении по этому пути защищает человека от величайших опасностей и страхов. When a devotee prays for Krishna, to Krishna, please let me engage in your service, he lets Krishna decide. Преданный молится Господу Кришне, пожалуйста, Господь Кришна, займи мне служение тебе, и оставляет за ним решение. Will I serve you with this body? Решение служить, буду ли я служить тебе в этом теле? Will I serve you with another body? Или в другом теле? Will I serve you in the spiritual world? Буду служить ли я тебе в духовном мире? That's your decision. Это твое решение. But don't let me forget that the purpose of maintaining this body is to serve you. Но, пожалуйста, не позволь мне забывать о том, что цель поддержания этого тела — это служение тебе. And therefore, when a devotee chants Hare Krishna, he's not praying to Krishna, Krishna, please take care of my temporary material needs. Поэтому, когда такой преданный молится Господу, повторяя святые имена, он не просит его о том, чтобы Господь взял на себя бремя по выполнению всех материальных нужд, которые есть у такого преданного. Because he knows that the goal of chanting is service. Потому что такой преданный знает, что целью воспевания святых имен является служение Господу. And one who knows the goal of chanting, he's actually conscious of the goal. He won't ask the Lord for something temporarily beneficial. И такой человек, которому известна цель повторения святых имен, не будет обращаться к Господу с просьбами о каких-то временно благоприятных, но временных, тем не менее, результатах. Such a person who chants with this mentality is called a bhavasari. Такого человека, который повторяет именно Господа в таком настроении, называют бхавасари. Bhavasari means he carries a heavy load. Бхавасари означает, такой человек несет на себе тяжелое бремя. He's carrying a very heavy load in his, because that heavy load is that he thinks that I'll get, as Śrīla Bhaktisiddhānta Saraswati Thakura says, he thinks he needs to get dhamma, artha, kama, and moksha. Почему такого человека называют бхавасари, того, кто несет на себе очень тяжелое бремя? Потому что он думает, что обязан исполнить эти четыре цели человеческой жизни: дхарма, артха, кама и мокша. And therefore he's carrying this heavy burden. Это объясняет Шрила Бхактисиддханта Сарасвати. И такой человек поэтому несет на себе тяжелое бремя. Of material material religion. Это материалистическая религия, религиозность. Artha means economic development. Артха означает материальное процветание. Kama means sense gratification. Чувственное удовлетворение, кама. And moksha means liberation. Мокша означает освобождение. So these are all temporary. Это все временные цели. Whereas a devotee who knows the actual goal of chanting, в то время как преданный, которому известна истинная цель воспевания, he's called Sarograhi. Его называют Sarograhi. A Sarograhi is a, he's an essence drinker. Sarograhi означает тот, кто пьет суть. He's drinking the essence of the holy name of the Lord. Он упивается сутью повторения святых имен Господа. He knows that the goal of chanting is to love Krishna. Он знает, что целью повторение святых имен является развитие любви к Господу Кришне. Именно этой цели он стремится достичь, повторяя святые имена. I wanted to tell a little story in this connection. В этой связи я хотел рассказать вам небольшую историю. It's a story that I experienced in relationship to this reference from Śrīla Bhaktisiddhānta. Это история из моего личного опыта, и она находится в прямой связи с тем, что мы только что прочитали, с высказыванием Шрилы Бхактисиддханты. In the beginning, it might sound like a mundane story. И вначале эта история может показаться какой-то материальной историей, мирской. So forgive me. Пожалуйста, простите меня. But I'll try to bring it to the essence. Но я сразу постараюсь перевести ее к сути. And not mislead you into a mundane story. Как можно скорее, и постараюсь не создать у вас ложного впечатления о том, что вас здесь забавляю какими-то мирскими историями. It happened to me a little over a year ago. Примерно год назад это произошло со мной. And I was surprisingly instructed by a doctor. Доктор, к удивлению.
присутствующих мне сказал, and I had a certain condition, что у меня есть определенное состояние здоровья. And I was told that right now, if you want to counteract the condition, the best medicine for you is to exercise. И он сказал мне, что вот у тебя такое, у вас такое состояние здоровья, и для того, чтобы нейтрализовать негативные последствия этого состояния, необходимо заниматься физическими упражнениями. And I happened to be in one place for a little over 3 weeks. Я к тому времени приехал в одно место и там находился примерно 3 недели подряд. So I decided I'm going to exercise every morning. И поэтому решил каждое утро заниматься физическими упражнениями. I was in America. Это было в Америке. And I went to a nearby fitness club. Я пошел в местный фитнес-клуб. And I walked in and I told the gentleman, in America you can only go to a fitness club if you're a member. I have to have a year membership. И в Америке невозможно просто зайти с улицы в фитнес-клуб, необходимо иметь членский билет туда или пропуск на год сразу он оформляется. That's the only criteria you can for getting into a fitness. И это единственный способ вообще заниматься в фитнес-зале. So I told them, I sat down, I said, I'm a Hare Krishna, I'm here for a few weeks visiting a friend. Но там сидел на стойке регистрации человек, я сказал ему, что, знаете, я Харе Кришна, и я сюда приехал, живу здесь с другом. And my doctor said I should do some exercises. I'm wondering if I can come in and do some exercises. И я сказал ему, мне доктор прописал физические упражнения, не могли бы вы мне позволить их здесь сделать у вас? I had to do an exercise on a cardio machine. Я должен был заниматься на такой кардиомашине, специальном аппарате, который... As it turned out, he was said, sure, no problem. Как раз у них было, и он сказал, ну, конечно, никаких проблем, заходите. And he gave me the key, and he told me, you can come in anytime you want. И он вручил мне ключи от зала и сказал, вообще, можете приходить в любое время, когда удобно. So I used to go there early in the morning when there was practically nobody there. Я приходил туда по утрам, когда там никого не было. But some other people came around early in the morning too. Но from time to time. Время от времени туда рано утром приходили кое-какие люди еще. And I would just go in, I don't know, maybe it was around 5 o'clock in the morning. Я приходил до 5 утра. And I was there for about 2 hours. И там проводил примерно 2 часа. And I would go on the cardio machine for almost an hour. Я занимался на этом аппарате, кардиомашине, примерно час. I put on my earphones and I'd listen to Badahari Das Prabhu's kirtans. Я одевал наушники, слушал киртаны Бадахари Даса Прабху. And switch between Badahari Das Prabhu's kirtans and Prabhupada's lectures. Я на самом деле перемежал лекции Шрилы Прабхупады и киртаны Бадахари Даса Прабху. And every morning I was there. Каждое утро я без исключения приходил. And some mornings these other two men would come in together. They were friends. Но иногда в некоторые дни по утрам приходили двое друзей. And they were watching me. I didn't know. Я не знал, как выяснилось, они за мной наблюдали. But after about 5 or 6 days, they came over. One of them came over to me and said, I can't remember exactly what he said. Sort of like, what's your name? No, that's afterwards. Он подошел ко мне через 5 или 6 дней. Такого наблюдения со стороны за мной. Один из них подошел ко мне и сказал, не помню, что он точно сказал, но, наверное, что-то вроде, как вас зовут? And I had just finished exercising. I was pouring with sweat. И в то время я закончил свое упражнение, и с меня пот лил градом. I told them my name is Niranjana Swami. Я сказал, меня зовут Ниранджана Свами. And they said, really, what is that? И он так опешил и сказал, что это значит, Ниранджана Свами? So I told them just what my name meant. Я объяснил ему, что значит мое имя. And then one of them said, you know, we've been watching you. И он сказал, на самом деле мы за вами наблюдали. You don't look like you belong in here. Что-то не похоже вы на завсегдатая фитнес-клуба. And I didn't know what he was going to say next, because one of the guys was really, really big. Я не знал, что они к чему они клонят, потому что один из них вот был таким настоящим качком. And I said, why do you say that? И я сказал, а почему вы, как все вы это решили? And he looked at me and he said,
You look too peaceful. Потому что вы слишком умиротворены. Sorry. I said, oh, really? О, вот в чем проблема. And then he said, yeah, you look pretty peaceful. Can you tell me? Да-да, сказал он именно в этом. Может, вы слишком вы как-то выглядите спокойно. Может, вы расскажете чуть побольше о том, чем вы занимаетесь? How do you look so peaceful? И как вы так спокойно выглядите? So anyways, the conversation started. Ну так, с этого началась наша беседа. And I started talking about myself. Я стал рассказывать. Because that's what they were asking questions about myself. Они стали задавать вопросы обо мне, я стал им рассказывать. They wanted to know, like, you know, who I was, why I had that crazy name. Они хотели узнать, почему, кто я был такой и почему у меня такое дурацкое имя. And then I started telling them that I travel to different places. И я стал рассказывать им, что путешествую по разным местам. And then they really got into the questioning about, they really intrigued by the fact that I travel all over the world. И их очень заинтриговал тот факт, что я оказался путешествую по всему миру. You know, I told them that I go to different countries all over the world. Я сказал им, что посещаю самые разные страны по всему миру. And they said, "You ever been to New Zealand before?" И один из них спросил: "А в Новой Зеландии вы были когда-нибудь?" I said, "Yes, as a matter of fact, I was in New Zealand." Да, сказал, я был в Новой Зеландии. And he said, "You've been to New Zealand?" И он сказал: "Новой Зеландии, не может быть, вот это да, здорово." I said, "Yeah, I was staying on Lake Truro in New Zealand. I think it was called Lake Truro. I can't remember. Some lake in the center of New Zealand." Там было озеро в центре Новой Зеландии, которое называлось озеро Торли, что-то в этом роде. Я жил на берегу этого озера. What's it like there? И он стал спрашивать, как там в Новой Зеландии? So I started telling him what it's like. Я стал ему описывать, как это в Новой Зеландии. You know, and they could see that I was just answering their questions, but I really wasn't into it. И они заметили, что я отвечал на их вопросы, ну, так сказать, отстраненно и безучастно. But then they started getting back to the original purpose why they came over to me in the first place. Но затем они перешли к своему изначальному вопросу, который зародил у них интерес. And they started asking me questions about peace. Они стали задавать мне вопросы об умиротворении. And they wanted to know again how, back to the original question, how to become peaceful. И возвращаясь к изначальному вопросу, они стали задавать мне вопрос о том, как же обрести это умиротворение, спокойствие. And then I started telling them about chanting Hare Krishna. Я стал рассказывать им повторение Харе Кришна. I spoke to him a lot about desires. Стал рассказывать им очень подробно о желаниях. And how one has to clean the heart, purify desires. Как нужно работать над очищением сердца и очистить свои желания. And they were really interested. И им очень интересно было. And one of the guys was asking most of the questions. Один из них был самым разговорчивым, задавал большинство вопросов. And the other guy was on his exercise bicycle, exercising the whole time, was just kind of watching me. А другой сидел на своем велотренажере, крутил педали и наблюдал со стороны молча. And after about literally about an hour. Примерно час продолжалась наша беседа. It actually literally turned into like a Sunday feast lecture. Вообще наша беседа превратилась очень скоро в лекцию на воскресном пиру. Not this Sunday feast lecture. Ну, не такой, конечно, воскресный пиру, как здесь. The one who was on the bicycle, he looked at me and he said, "Wait a minute." И тот друг из этих двоих друзей, который крутил педали велотренажера, сказал: "Подождите-ка секунду." Because he was watching me and he saw how animated I was getting by speaking about the holy name. И он, наблюдая за мной, понял, что я приходил в состояние оживления, когда говорил о Святом имени. He said, "You know, all those questions we were asking you before about where you go, I can see now it doesn't make any difference where you go." И он говорит, что похоже, вот когда мы задавали вам вопрос о том, куда вы ездите, какие страны вы посетили, вам все равно куда ездить. Похоже. You didn't really care about all these different places. Может, вам совершенно безразлично, куда бы вы ни отправлялись, впечатление одно. He says, "Because you don't go." He said, "It looks to me like you don't go anywhere to take something. You just go because you have something to give." И похоже, вы во все эти места ездите не для того, чтобы нам что-то получить, а для того, чтобы что-то там дать. And I was kind of amazed by his perception. Я диву дался его наблюдательности. Because he saw how enlivened I was, soon as the conversation changed into giving them information about
chanting Hare Krishna. Потому что он заметил, что как только наш разговор зашел на повторение святых имен Hare Krishna, я пытался рассказать ему об этом, я пришел в воодушевление сам. And after that was sort of like towards the end of the conversation, and then he said, "Are you going to be back here tomorrow?" И наша беседа уже подходила к концу, и он спросил у меня: "Вы будете завтра снова здесь?" So I said, "Yeah, I come in here every morning." Да, сказал, я буду каждый день здесь по утрам. Said, "Okay, can we finish? Can we continue tomorrow morning?" Может быть, мы завтра продолжим нашу беседу? Спросил он. So they came the next morning, and it was another hour lecture. Вот на следующее утро они тоже пришли, и еще наша лекция продлилась час. There's more to the story about these men, but I'm not going to get into it because it's not necessary anymore. История нашего знакомства с этими двумя друзьями не кончается, но я не буду ее продолжать, потому что сейчас уже не актуально то, что произошло дальше. The next morning, actually, I read this. This statement by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Но на следующее утро после нашей беседы с ними я прочитал это высказывание Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура. I read it for the first time. В первый раз. And as I was reading it, I was thinking of my conversation I had with these gentlemen. И читая эти строки, я вспоминал о нашей беседе с этими друзьями. And I started to meditate that actually sometimes when we sit down and we chant the holy name of the Lord, we forget the purpose why we're chanting. И размышляя над этими словами нашей беседы, я вдруг подумал, что иногда, когда мы начинаем повторять святые имена Господа, мы забываем о цели, ради которых мы повторяем святые имена. Sometimes we think that we chant because we want to be with Krishna. Иногда мы повторяем святые имена, думая, что мы хотим быть с Кришной. Or we want to go to the spiritual world. Хотим вернуться в духовный мир. So many thoughts may enter into our minds when we're chanting of the goal of the chanting. И очень много других мыслей могут приходить к нам, которые можем считать целями повторения святых имен. But I was thinking that actually, just as these people observed in me, that it didn't make any difference where I went. Но я подумал, что на самом деле, точно так же, как подметили эти двое друзей, с которыми я побеседовал накануне, что для меня не представляло никакой разницы, куда бы я ни ехал. It's not so important where I go or where I will go. Не так важно, куда я еду или куда поеду. What's important is service. Что по-настоящему важно, это служение. And if one actually has the opportunity to serve, then wherever he goes. Если у нас есть возможность служить, то куда бы мы ни направлялись. I remember the verse Narayanat Paraksave Nakutashanya Bibhati Svaga Pavaga Nakishtu Rapitashana. This is a verse spoken by Lord Shiva. Я вспомнил этот стих, которым произнес Господь Шива, Нарайана Параксаве. He was speaking to Parvati. Этот стих он произнес в беседе с Парвати. He was speaking to Parvati right after Chituketu Maharaj was cursed by poverty. Он произнес эти строки сразу после того, как Парвати прокляла Махараджа Читракету. He was cursed to become a demon in his next life. Парвати прокляла Махараджа Читракету, чтобы он на рождение демоном в следующей жизни. Because Chituketu Maharaj, as he was traveling around in his airplane, he saw Lord Shiva sitting with Parvati on his lap, with a bunch of ascetics sitting around him, and he was mocking Lord Shiva for sitting with his wife on his lap. И история такова, что Читракету Махарадж летел на воздушном судне. Он пролетал как раз над тем местом, где Господь Шива сидел в окружении отреченных мудрецов со своей женой на коленях. И Читракету Махарадж стал подшучивать и подтрунивать над Господом Шивой за то, что он общается с мудрецами со своей женой на коленях при этом. Парвати didn't like that. И Парвати эта шутка не понравилась. So she got very disturbed and she cursed him to take birth as a demon in his next life. Она разозлилась на Читракету Махараджи и прокляла его, чтобы он стал демоном в следующей жизни. And when Chituketu Maharaj learned that he had received that curse, he descended in before Parvati and Lord Shiva, and he was with folded hands, completely accepting of the curse. И когда Читракету Махарадж узнал о том, что его прокляли на рождение демоном, он немедленно приземлился, сошел со своего воздушного судна и, склонившись к стопам Парвати и Господу Шиве, радостно принял это проклятие со сложенными руками. Parvati was bewildered. How was it? I just cursed him to take birth as a demon. How is he so peaceful? Парвати была в изумлении. Она только что прокляла его родиться демоном.
Но он при этом был очень умиротворен и спокоен. How is it he just accepted that he's going to take birth as a demon? Как он может просто с этим мириться? Он же демоном родится. But he's so completely accepting of the curse. Но он смирился с этим и никак не возражал. And Lord Shiva explained, Narayanak Paraksave Nakutashnya Bibhati, Svaga Pavarga Narakeshtuvata Darshana. But devotees of the Lord, they don't fear any condition of life. Господь Шива объяснил Парвати, что на самом деле преданные Господу не страшатся никаких условий жизни. Whether in heaven, whether they're in hell, whether they're liberated, for them it's all the same. Где бы они ни пребывали, где бы они ни оказывались, в раю или в аду, или даже если они обретают освобождение, для них все эти условия существования абсолютно равнозначны. Because a devotee is interested in only one thing, service. Потому что преданного интересует только одно – служение. Therefore, he can be satisfied wherever he is. Поэтому такой преданный может быть умиротворенным, где бы он ни пребывал. Читракету Махарадж is not disturbed by the fact he has to take birth as a demon. И, например, Читракету Махарадж вовсе не испугался того, что ему придется родиться демоном. Wherever he has to take his birth. Где бы он ни рождался. Just like even Lord Brahma when he was offering his prayers to Krishna. Как Господь Брама, вознося молитвы Господу Кришне. Lord Brahma was praying to Krishna. He said, wherever I may take my birth in my next life, it doesn't make any difference. Господь Брама говорил ему в своих молитвах, где бы я ни рождался в своих последующих жизнях, для меня это все равно. I may take birth as a Brahma, I may take birth as some other planet. Я могу родиться как Брама, могу родиться на какой-то другой планете. Just recognize me as your devotee, that's all. Просто, пожалуйста, считай меня своим преданным. Вот и все. That's all I ask. Больше ничего не прошу. Just recognize me as your devotee. Просто считай меня своим преданным. As long as I can serve. Пока я могу тебе служить. This is how a devotee thinks. Мне все равно. И вот так вот думает преданный. The service itself is perfection. Само по себе служение уже является совершенством. And the ability to be absorbed in service is so satisfying. И способность быть поглощенным своим служением приносит нам огромное удовлетворение. That a devotee can be anywhere. Такой преданный может быть где угодно. Heaven, hell, liberated. В раю, в аду или в освобожденном состоянии. And if he wants to enter into the spiritual world, he also has to be in that same consciousness. Если он хочет вернуться в духовный мир, то он должен пребывать в том же самом состоянии сознания. It's nice to think of the spiritual world. Конечно, приятно думать о духовном мире. Wonderful place, Krishna with the cowherd boys and the gopis. Хорошее место там, Кришна, пастушки, пастушки, коровы. All walking is dancing. И каждый шаг там танец. All words are songs. Каждое слово песня. And the trees all produce whatever one wants, wish fulfilling desire trees. И это деревья, которые растут там, это деревья желаний, которые удовлетворяют любые потребности, с которыми к ним обращаются. Spiritual world, will we hear about it? It's very nice. И духовный мир кажется нам очень приятным местом, когда мы слушаем о нем. We should want to go there. И мы должны желать вернуться туда. But how to get there? Но как попасть туда? Service. Через служение. There's no other way to enter. Нет никакого доступа к духовному миру. Prabhupada says, he gives the example that if you want to enter into fire, you have to have a body suitable for entering to fire. Шрила Прабхупада приводит пример: если вы хотите войти в огонь и не пострадать, при этом нужно иметь чтобы тело созданное из огня. If you don't have a body suitable for entering fire, it will burn. Если у вас не будет нет такого тела подходящего для пребывания в огне, вас огонь испепелит. If you want to enter into the water, you have to have a body suitable for living in the water. Если хотите поселиться в воде, то необходимо иметь тело для этого предназначенное. If you want to have a body for entering the spiritual world, you have to have a suitable body. И точно так же для того, чтобы войти в духовный мир, необходимо иметь для этого подходящее тело. And the only way to have a suitable body for entering into the spiritual world is when both the physical body and subtle body are completely purified. Единственный способ обрести такое тело, которое предназначено или пригодно для пребывания в духовном мире, это полностью очистить свое физическое, грубое физическое, тонкое физическое тело. Not just the physical body, but the subtle body. Не только грубое физическое тело, но и тонкое тело также. Krishna says that the living entity carries his different conceptions of life from one body to the next, just as the air carries aromas from one place to the next. Господь Кришна объясняет, что живое существо переносит представления о жизни из одного тела в другое, точно так же, как ветер, проносясь над какими-то местами, переносит аромат из одного места в другое. If we actually want to purify our existence in this world to become qualified for entering into the spiritual world. Если мы хотим полностью очистить свое существование в материальном
мире и подготовить себя, стать достойным возвращения в мир духовный. There's only one way to become completely purified. Есть только один способ полностью очиститься для этого. Атакши Кришна намади набавед гаям гаям индрия севамукхи живая до свайам ива спрачяда. Krishna can't be understood by blunt material senses. В этом стихе говорится, что Кришну невозможно понять посредством грубых материальных чувств. He can only be understood with completely purified senses. Его можно понять только когда чувства наши полностью очищаются. Which are engaged in rendering service to the Lord. Когда их занимают в служении Господу. The senses become purified by being engaged in service to the Lord. Чувства очищаются, когда их занимают в служении Господу. Therefore, without rendering service, there's no way that one can get a completely spiritual body. Поэтому не служа, человек не может обрести полностью духовного тела. Suitable for rendering service. Которое подходит для служения. One may pray for liberation. Можно, конечно же, молиться об освобождении. Right. Dharma, artha, kama, and moksha. One may engage in religious activity in order to get economic development, so that he can enjoy and then get liberation. Можно заниматься какой-то религиозной деятельностью, чтобы в конце концов обрести экономическое процветание, потом получить чувство наслаждения, в конце концов достичь освобождения. But this is not complete spiritual life. Но это не является полной духовной жизнью. Cessation of material life doesn't mean that one is situated on the spiritual platform. Потому что полностью материальная жизнь заканчивается, подходит к концу только тогда, когда мы оказываемся на духовном уровне. Prabhupada would many times quote the verse of the Krishna Bhakti Nishkama Atayeva Shanta Bhukti Mukti Siddhi Kami Sakaliya Shanta. Шрила Прабхупада очень часто цитировал этот стих. The Krishna Bhakti Nishkama, he has no material desires. В этом стихе говорится, что Кришна Бхакта или Бхакта Кришна, он нишкама, у него нет никаких материальных желаний. Therefore, he can be completely peaceful. И поэтому такой преданный может быть полностью умиротворенным. Those who desire bhukti, sense enjoyment, которые стремятся к бхукти или удовлетворению своих чувств. Those who desire mukti, liberation. Люди, которые стремятся к мукти или обретению освобождения. Liberation means I want to become free from suffering. Освобождение означает, что я хочу или стремлюсь к избавлению от всех страданий. I want to get out of here. Я хочу уйти и не возвращаться. Sometimes you hear devotees say, I just want to go back to Godhead. Иногда преданные говорят с таким выражением лица: хочу вернуться поскорее в духовный мир. Okay, I just want to go back to Godhead. Просто в духовный мир хочу. What does that mean? А что это значит? I just want to go back. It means I just don't want to be here. I want to go back to Godhead. Не хочу больше быть здесь, хочу быть в духовном мире. Все. I've had enough of this place. Надоело мне. Надоело, не хочу. Okay, you had enough of this place. Все, уже досыта, сыт этим миром. But if you had enough of this place, then finish your business with this place. Если ты присытился этим миром, тогда закончи все свои дела здесь. By engaging the mind, the senses, the ears, and in the spiritual world. Занимая свои чувства, свой ум и свои уши описанием духовного мира. By regularly hearing the topics of Krishna. Духовным миром, слушая регулярно о темах, связанных с Кришной. His pastimes with his eternal devotees. О его играх с вечными спутниками. By regularly chanting the holy name of the Lord. И регулярно воспевая святые имена Господа. Hearing the holy name attentively and praying for service. Слушая внимательно святые имена и моля святое имя о служении. It's not sufficient to say I want to get out of here. Не хватит нам просто разочарования с материальным миром. Все, с меня хватит. We have to know where we're going to go. Нет, мы должны знать, куда мы идем. And bhakti means the cultivation of desire. И бхакти означает взращивать себе, воспитывать себе это желание. What does that mean? Что это значит? It means even if we're not pure, we have to cultivate the desire to become pure. Это означает, даже если мы нечисты, мы должны взращивать себе желание очиститься. And cultivating the desire to become pure, Krishna accepts that as service. И если мы взращиваем в себе желание очиститься, то Кришна принимает эти усилия за служение. He accepts that as service. Он принимает это как служение. You're cultivating the desire to serve me. Потому что ты взращиваешь в себе желание служить мне. You're cultivating the desire to remember me. Ты взращиваешь в себе желание помнить обо мне. You want to come back to me and render service to me and please me in the most pleasing way? Ты хочешь вернуться обратно ко мне и служить мне, хочешь радовать меня каким-то удивительным образом? Oh, you're very dear to me. Ты мне очень дорог. I'm ready to help you. Я готов тебе помочь. Bhakti is cultivation of desire. Поэтому бхакти — это взращивание, процесс взращивания желания. It may not be pure. Само по себе желание может не быть еще чистым. But the more we cultivate the desire to become pure, the more we become pure. Чем больше мы взращиваем в себе желание очиститься, мы тем чище становимся сами.
Krishna acts within the heart to purify the heart from those who cultivate the desire to become pure. У людей, которые взращивают в себе желание очиститься, Кришна из сердца очищает их сердца. Дешам сататам юктанам баджатам пити пурвакам. He says, those who are always endeavoring, I give them the understanding by which they can come to me. Как он сам говорит об этом, тем, кто пребывает, тем, кто постоянно пытается служить мне, я пребываю в сердцах. Those who are always endeavoring, I give them the understanding by which they can come to me. Тем людям, которые все время прилагают усилия в этом направлении, я даю понимание, при помощи которого они могут прийти ко мне. Тешам ивано кампарта махам агьяна дам там... Okay, I forgot the verse. Out of compassion, then, I, who am dwelling within their heart, I destroy with the shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. И сострадание я пребывающий в их сердцах рассеиваю тьму невежества, которое окутывает их сердца теряющим светильником знания. Krishna helps them to come. Кришна помогает им прийти к себе. Simply by cultivating the desire. И просто взращивая себе желание. That's bhakti. Это и есть бхакти. When we're chanting Hare Krishna, we're cultivating the desire. Когда мы повторяем Харе Кришна, мы взращиваем себе это желание. What are we cultivating the desire for? И желание к чему мы взращиваем себе? To serve Krishna. Служить Кришне. That is chanting. That is the goal of chanting. В этом цель повторения пения. Not for Krishna, please you serve me. Мы воспеваем не для того, чтобы занять Кришну служение себе. Krishna, please counteract my disease. Кришна, пожалуйста, исцели меня от этой болезни. Because I don't want to suffer. Не хочу страдать. No, but if you ask Krishna, please let me serve you, then automatically includes counteracting disease. Но если мы просим Кришну, Кришна, пожалуйста, позволь мне служить тебе, это само по себе включает просьбу об исцелении. If he wants us to serve him in this body, then he'll take care of it. Если он хочет, чтобы мы в этом теле ему служили, он об этом позаботится. If he wants us to serve him another way, he'll still take care of it. Если он хочет, чтобы мы в другом теле служили по-другому, то он тоже об этом позаботится. Let him take care of it. Пусть позаботится. However he takes care of it, I simply want to serve him. Как бы он ни позаботился, я хочу ему служить. That's how he takes care of it. Вот так он заботится обо мне. He doesn't forget the service rendered. Он не забывает о служении, которое я ему оказал. Why? Because the devotee had a desire to please him. Почему? Потому что в преданном жило желание удовлетворить его. Chaitanya Charitamrita, that wonderful verse. States that my Krishna states when my devotee engages in my devotional service, but at the same time he wants the opulence of material enjoyment, he's like a fool who gives up nectar to drink poison. И как в читании Чаритамрите приводятся слова Кришны, который говорит, что мой преданный занимается преданным служением, не хочет мне служить, но при этом он же, этот преданный, хочет одновременно с этим наслаждаться различными изысканными чувствами наслаждения. Такой преданный подобен глупцу, который отставляет в сторону нектар и пьет яд. Why should I give this fool prosperity? Зачем же давать мне этому глупцу процветание? Instead, I shall induce him to take shelter of my lotus feet and forget these things. Нет, я просто заставлю его принять прибежище у моих лотосных стоп и забыть обо всех глупостях. So that my devotee engages in my service. Поэтому, когда мой преданный занимается служением мне, I'll fulfill his desires. Я исполню его желание. But in such a way so that he doesn't come back and ask for me. Но так исполню, чтобы он ко мне больше с этими желаниями никогда не обращался. He's expert. Он очень искусно с нами Krishna обходится. Knows how to bring his devotee to him. Кришна знает, как привести преданного к себе. He knows how to bring him closer. Он знает, как привести Кришну преданного к себе. Прошу. As soon as we hear that, oh, wait a minute, I'm not ready for that. И мы думаем, нет, подожди, к этому я еще не готов. I'm not ready for Krishna to bring me that close yet. I got to. Я не хочу, чтобы Кришна настолько близко меня к себе привел. I still have a lot of things I need to get done here. Потому что у меня есть еще много планов, и нужно о них позаботиться здесь. Oh, you have a lot of things you need to get done. А, у тебя много планов. Говорит Кришна. All right. Хорошо. Krishna knows. Кришна знает. He knows what things you want to get done. Кришна знает, какие планы у нас и что мы хотим осуществить здесь. He knows what things you want to do for him, and he knows what things you want to do for yourself. И при этом знает он также из этих планов, что мы хотим сделать для него, а что для себя. But at least when you're chanting Hare Krishna. Но по крайней мере, когда мы Харе Кришна повторяем. That's your chance. Вот это наш шанс. That's your chance to make Krishna know that even though I have all these desires and I'm caught up with all of these attachments, but Krishna, I just want you to know I want to serve you.
И это наш шанс докричаться до Кришны, сказать: «Кришна, я знаю, да, я запутался в своих желаниях, у меня очень много разных планов собственных, корыстных, но, Кришна, я хочу, чтобы ты знал, я хочу все-таки служить тебе». It's your best chance to be heard. Это ваш самый лучший шанс быть услышанным. Why waste it by asking for something material? Да зачем же впустую тратить этот шанс, прожигать его, прося у Кришны чего-то материального? Don't waste it. Не трать его впустую. Prabhupada said, if you go to a very, very wealthy man, he was... millions of dollars. Why ask for $5? Если Прабхупада приводил такой пример, если вы приходите домой к какому-нибудь мультимиллионеру, у которого несметное богатство, много-много миллионов долларов, зачем просить его о 5 рублях? Krishna can give the greatest gift. Кришна может даровать нам самый ценный дар. Give you his service. Он может дать нам возможность служить себе. And he doesn't give service easily. И он не дает такое служение легко. In the Bhagavatam there's a statement about Yudhishthira Maharaj by Narada Muni. Говорит Нарада Муни говорит о Юдиштхире Махарадже. He says to Narada, he says to Yudhishthira Maharaj, Yudhishthira Maharaj, you're very fortunate. Нарада говорит Юдиштхире Махараджу: Юдиштхира, ты очень удачлив. I could see that you're fortunate because Krishna is not only your guru, your god, and the head of your family. Потому что Кришна для тебя не только твой гуру, твой бог и глава твоего семейства. But actually, you're so very fortunate that Krishna has given you service to him. Но ты очень удачлив, потому что Кришна даровал тебе возможность служить ему. He's become your servant. Он стал твоим слугой. He's your order carrier. Потому что он выполняет твои приказы. He's carrying your message to Duryodhana. Например, по твоему приказу он отправился с посланием Дурьодхане. I can understand you're very, very fortunate. Я могу понять, что твоя удача не имеет границ. Because Krishna has given you devotional service. Потому что Кришна даровал тебе преданное служение себе. He doesn't give devotional service so easily. Это преданное служение он не дает так легко. He'll give liberation very easily. Освобождение он дает очень легко. But he doesn't give devotional service so easily. Но так легко он не дает преданное служение. Because when he gives somebody devotional service, he has to give himself. Потому что если он дает кому-то преданное служение себе, то он вместе с этим также должен отдать и себя. I can understand you're very fortunate. Поэтому я могу понять, что ты очень удачлив. He's given himself. He's become your servant. Он вручил себя тебе и стал твоим слугой. This is the power of devotional service. Таково могущество преданного служения. Therefore, when a devotee prays for Krishna's service, поэтому когда преданный молится о возможности служить Кришне, на данам, на джанам, на сундарим, кавитам бхаджагадиша камае, мама джанмани джаманишри, бхаватад бхактира хайтуки туи. Lord Chaitanya's taught us, на данам, на джанам. I don't want wealth. I don't want followers. Господь Чайтанья учил нас этими строчками. Он говорил, на данам, на джанам. Я не хочу богатства, не хочу последователей. I don't want to enjoy beautiful women. Не хочу наслаждаться обществом прекрасных женщин. I simply want your service, birth after birth after birth. Просто хочу служить тебе из рождения в рождение. Please lift me up from this ocean, he says, and place me as an atom at your lotus feet. Пожалуйста, вызволи меня из этого океана существования и помести атомом у твоих лотосных стоп. Let me give me the opportunity to become your servant. Дай мне возможность стать твоим слугой. Therefore, when one is chanting Hare Krishna, the best meditation. For chanting Hare Krishna is not to ask Krishna to do something for us. Поэтому самая лучшая медитация, которая у нас может быть во время воспевания святых имен Господа Кришны, это не просить его сделать что-то для нас. It's the best opportunity to ask Krishna, please let me serve you. Это наш самый лучший шанс и возможность сказать Кришне: пожалуйста, пожалуйста, Кришна, позволь мне служить тебе. Everything else is included. Все остальное включается. It's the most complete prayer. Это самая полноценная молитва. Everything else is automatically included. Все включено. If one simply begs for service. Если человек просто молит о служении. Because Krishna knows how to take care. Потому что Кришна знает, как позаботиться о своем преданном. He knows how to bring his devotee closer to him. И знает, как приблизить преданного к себе. He knows what he needs to serve him. Он знает, в чем нуждается преданный, чтобы служить ему. He also knows what the obstacles are there in the heart, and he knows how to take them away. И он знает также, какие препятствия мешают преданному в его служении, знает, как эти препятствия с его пути убрать. He's Hari. He's one who takes away. Он же Хари, и он тот, кто все забирает. He's also known as a thief. Его также зовут вором. He can take away, steals those attachments from within the heart. Он крадет у нас те привязанности, которые мы там лелеем в сердце. But that's because he wants to give himself. Почему он их крадет? Потому что хочет дать себя взамен. But
As long as those attachments are there in the heart, one won't be able to actually get the gift of service to Krishna. Но пока эти привязанности живут в нашем сердце, человек не сможет воспользоваться этим даром любви к Господу. Bhukti mukti spriha yavat pishachi pridivartate. That bhukti and mukti, they're like two witches that hunt one like a ghost. В этом стихе говорится, что бхукти и мукти, эти, они сравниваются с двумя ведьмами, которые не дают человеку покоя, как духи. As long as these two witches are there within the heart, one will never be able to experience devotional service. И пока сердце человека одержимо этими двумя ведьмами, человек не сможет испытать счастье от преданного служения Господу. But Krishna knows how to take them away. Но Кришна знает, как выгнать их оттуда. Krishna knows how to take everything away. Кришна знает, как все забрать у нас. But he takes it away in such a way that the devotee has nothing left except him. Но он так у нас все забирает, что у преданного не остается ничего, кроме него, Кришны. Prabhupada said that about himself. Прабхупада говорил это про самого себя. He was talking about how Krishna took everything away in his business and his family. Он рассказывал, как Кришна забрал у него его бизнес, его семью. He quoted the verse Yasyaham Anugrahami Harishite Harishye Taddanam Shanai. So when Krishna is particularly merciful to his devotee, he takes everything away from his devotee, so that the devotee has nothing left except him. Шрила Прабхупада объяснял, что когда Кришна проникается особым милосердием к своему преданному, он проявляет особую милость с ним и забирает у него все, чтобы тот преданный предался ему полностью. Also says a very interesting point also in the 8th canto of the Srimad Bhagavatam. Также в 8-й песне Шримад Бхагаватам приводится очень интересное описание. I thought I should mention this point also. Следующий философский момент я должен... In relationship to Yasyaham Anugrahami Harishye Taddanam Shanai. Я думаю, должен об этом также упомянуть здесь, в этом контексте, об этом стихе Yasyaham Anugrahami. He said, when Krishna is merciful to his devotee, he'll take everything away so that the devotee has nothing left from him. В этом объяснении этого стиха, 8-й песни Бхагаватам, говорится, что когда Господь хочет оказать особую милость своему преданному, он забирает у него все, чтобы преданный мог предаться ему. He says, but sometimes Krishna gives special mercy. Но иногда, говорится в этом объяснении, Господь Кришна желает проявить особую милость. You know what the special mercy is? И знаете, в чем заключается особая милость Кришны? He lets his devotee keep it and he doesn't become proud. Особая милость Кришны заключается в том, что Кришна позволяет этому преданному оставить все у себя, но при этом преданный не гордится. That's special mercy. Это особая милость. Doesn't become proud. Он не гордится при этом тем, что у него есть. Right. That's why in Queen Kunti's prayers, Janmaishaya Shuta Shabhya Edamana Madhapama, she prays to Krishna that my Lord, your lordship can be approached only by those who are completely materially exhausted. И царица Кунти в своих молитвах в первой песне Бхагаватам говорит Господу Кришне, что Господь, к тебе могут обратиться только те люди, которые материально опустошены. Those who are on the path of material progress. Те же люди, которые стремятся прогрессировать в материальном смысле. Trying to improve themselves. Пытаются улучшить свое положение. By great opulence. Они пытаются обрести несметные богатства. High education. Или блестящее образование. Bodily beauty. Они хотят развить телесную красоту. Respectable parentage. Или кичаться своим благородным происхождением. They can't approach you with sincere feeling. Таким людям не дано обратиться к тебе с искренним чувством. So she's praying. You can only be approached by those who are exhausted from these things. Тебе с таким искренним чувством могут обратиться только те люди, которые опустошили свою жизнь вот от этих желаний и вещей. Because those who advance, trying to advance materially, they tend to become proud. Потому что люди, которые стремятся к материальному саморазвитию, кичатся этим и гордятся. Oh, I don't need Krishna. I've got everything I need. Зачем же мне Кришна? У меня все есть. And then sometimes in the Bhagavatam it also says. Very wonderful verse. И в Бхагаватам также приводится удивительный стих. It's a verse spoken by Narada Muni. Стих, который произнес Нарада Муни. He says the supreme personality of Godhead is very dear to those devotees who have no material possessions. Он говорит, что Верховный Господь очень дорог тем преданным, у которых нет никакой материальной собственности. Indeed, he relishes the activities of such devotees. И сам Господь наслаждается деяниями таких преданных. Because they possess only they're only interested in possessing devotional service to the Lord. Потому что единственное, что интересует их преданных, это иметь возможность преданно служить Господу. He said, those who are proud, they're generally puffed up due to their possessions. И люди, которые гордятся, они обычно гордятся из-за того, что у них есть что-то материальное. And they oftentimes deride genuine devotees of the Lord. И часто такие гордецы высмеивают подлинных преданных Господа. Even if such persons offer the Lord worship, the Lord is not interested. He doesn't accept it.
Но когда такой гордец предлагает Господу какое-то поклонение Господу, оно неинтересно, и он не принимает его. Наримуни says, he said, when a person becomes proud, Нарада Муни говорит, что когда такой человек начинает гордиться, and he looks at a devotee and he thinks, oh, what does he have? Look what I got and look what does he have? С положения своей гордости смотрит, посмотрите на меня, вот что у меня есть, а что есть у него? Right? Just like Kulavecha Sridhara. Как Kulavecha Sridhara. Kulavecha Sridhara, he lived in a simple hut. Kulavecha Sridhara жил в простой хижине. And he worshipped the goddess Ganga. Поклонялся богине Ганге. And he sold plantain leaf cups and plates. Он продавал тарелки и чашки, сделанные из листьев банана. Which wasn't a very lucrative business in Bengal. В Бенгале в то время это был не самый прибыльный бизнес. There's banana leaves all over the place. Потому что листья бананов везде растут. Lot of competition. Очень много конкурентов. So, but he was satisfied. Giving 50% of his earnings to worship of goddess Ganga. Но при этом он тратил 50% своего дохода на поклонение богине Ганге. Sometimes his roof of his hut would leak and water would come through. Иногда крыша его хижины протекала, и он сидел под этими каплями. Sometimes people would deride him from the way that he dressed. Иногда люди смеялись над его одеждой. Because he looked like an impoverished person. Потому что он выглядел бедняком. And when he was chanting all night long, people would deride him. И когда он всю ночь воспевал святые имена, люди смеялись над этим. They would say, "Just listen to him screaming all night with his hunger pains." Он они говорили, он там вопит по ночам от голода. They would mock him, deride him. Высмеивали, насмехались над ним. They would say, "Why don't you worship the goddess Durga like we do?" Почему бы тебе, они говорили, не поклоняться богине Дурге, как мы это делаем? Like ты жизнь свою тратишь пустую, живя вот таким образом, без гроша за душой. Посмотри, как мы живем. Они высмеивали, потому что они были гордыми, и они высмеивали преданного. They can't recognize the genuine symptoms of a devotee, because the devotee is not interested in accumulation of these things. Они не могли распознать в нем истинных признаков преданного, который не питал никакого интереса к материальным обретениям. So Narada Muni says, he said that the Supreme Lord is very dear to those devotees who have no material possessions. Narada Muni говорит, что Верховный Господь очень дорог тем преданным, у которых нет гроша за душой. Doesn't mean they have to live in poverty. Это вовсе не означает, что они должны жить в бедности и нищете. It means they use everything for the service of the Lord. Нет, это означает, что чтобы у них ни было, они должны использовать служение Господу. They use their body, they use their mind, they use their words and whatever they have. Manasa deha geya yogi chumora, as Bhaktivinoda Thakura says, my mind, my home, everything they belong to you, Krishna. Они должны использовать свое тело, свой ум и речь. Все, что у них есть в служении Кришне, как Бхактивинода Такур поет в этом баджане, мое тело, мой дом, все это твое, Кришна, пожалуйста, прими это. So sometimes Krishna gives his special mercy to his devotee. He lets them keep what they have, but they don't become proud. Поэтому иногда Кришна проявляет особую, исключительную милость своим преданным, позволяя им сохранить свое имущество, но при этом не гордиться им. But either way, но так или иначе, Krishna wants our love. Кришна хочет нашей любви. He wants us to cultivate the desire to serve Him. Он хочет, чтобы мы взращивали в себе желание служить Ему. To remember Him. И помнить Его. I was thinking of this when I, that time I have to go back to the story now. Я вспоминаю о том, что мы сейчас обсудили, и снова возвращаюсь к этой истории, которую я вам рассказал. Back to the story in the health club when I was sitting down and chanting my japa the next day, and I was reading this reference of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. История, которая произошла в этом фитнес-клубе, и как я вам рассказал, на следующий день я повторял джапу, и я прочитал это высказывание Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура. And I was remembering the instructions I actually received through the mouth of these people. И я помнил о наставлениях, которые получил из уст этих людей, с которыми встретился накануне. That I should be satisfied. I should be satisfied wherever I am, wherever I go, as long as I have an opportunity to serve. Я услышал это как наставление из их уст о том, что я должен быть доволен всем тем, что у меня есть, куда бы я направлялся, где бы я ни оказывался. And therefore, when I was sitting down and chanting my japa, and I was remembering that. Я сидел, повторял свои имена и помнил об этом. I was thinking how important it was to pray for service. Вспоминал об этом и понял, насколько важно молить о служении. That's the perfection. Это совершенство. It's not just the means. It's the goal. Это не только метод, это и цель. If we actually want to serve Krishna,
Если мы по-настоящему хотим служить Кришне и порадовать Его максимально возможным образом, даже если мы хотим служить Ему в духе спонтанной любви, что доставляет Кришне максимально возможное наслаждение, как же возможно научиться служить так, как возможно подняться на такой уровень, не научившись вначале просто служить? This is the cultivation of desire that a devotee engages in when chanting Hare Krishna. Поэтому, повторяя и воспевая святое имя Господа, преданный занимается взращиванием желания. He's very conscious of what is the goal of his chanting. Он прекрасно осознает, какова цель повторения. And when he's conscious of the goal, then he'll be very careful to avoid all these things that Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur described. И когда он ясно осознает цель своего повторения и воспевания святых имен, тогда он будет тщательно остерегаться вот тех желаний и мотивов, которые писал в прочитанном нами отрывке Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур. We should not chant the Lord's names to counteract sinful reactions. Мы не должны повторять святые имена с надеждой нейтрализовать последствия прошлых греховных поступков, accumulate piety, накопить благочестие, attain heavenly pleasures, достичь райских наслаждений, to mitigate famine, избавить человечество от голода, devastating epidemics, различных разрушительных, уничтожающих эпидемий, social unrest, от беспокойств в обществе, disease, от болезней, civil strife, от различных неурядиц в обществе, attain, or to obtain wealth, или к приобретению богатства, or an earthly kingdom, или царствование на земле. We should not ask the Lord to fulfill our wishes and therefore treat Him as our servant. Мы не должны просить Господа исполнять наши желания, тем самым играть роль нашего слуги. This is an offense. Это оскорбление. Calling the Lord's name for any reason other than to attain His devotional service is useless. Взывать Господу к святому имени Господа, при этом преследуя какие-либо другие цели, кроме преданного служения Ему, является бесполезной тратой времени. It's useless for those who want to achieve love of God. Бесполезного для тех, кто хочет обрести чистую любовь к Богу. Which is the ultimate goal of chanting. Что является высшей целью повторения святых имен. This is what Lord Chaitanya has come to teach. Вот этому пришел научить нас Господь Чайтанья. This is the ultimate goal of chanting Hare Krishna. Это высшая цель воспевания святых имен Харе Кришна. Prabhupada used to say that any system of religion that teaches his followers that the goal is to love of God is a genuine system of religion. И Шрила Прабхупада говорил, что любая религиозная система, которая учит людей тому, что высшая цель ее заключается в развитии любви к Богу, вот она подлинная. We should know what is the goal. Мы должны знать цель. Because if we know what is the goal, then at least we know what to aspire for. Потому что если мы знаем, что цель, мы по крайней мере будем знать, к чему стремиться. And if by aspiring for that goal, и стремясь к этой цели, we can render service to the Lord and please Him. Мы можем служить Господу и радовать Его нашим служением. И таким образом можем очистить и свое сердце. Cleaning will be very rapid. И это очищение произойдет очень быстро. When we chant with this right frame of mind. Когда мы будем повторять в правильном уме настроении. Krishna, please just let me serve you. Кришна, пожалуйста, позволь мне просто служить Тебе. Whatever happens, I want to serve you. Что бы ни происходило, хочу Тебе служить. Whatever difficulties, whatever obstacles may come, let them come. Какие бы трудности ни были, какие бы препятствия ни вставали на моем пути, пусть встают. But just let me serve you. Просто продолжай мне служить. Продолжай, прошу прощения, просто. Просто позволь мне служить тебе. Hare Krishna. Hare Krishna. Some questions? Есть ли вопросы? No, right here. Hare Krishna, thank you very much for this lecture. I have a question about what we should think when we chant the Krishna's name. And I'm just a bit worried. When I chant Krishna's name, I sometimes ask him to help me to purify my heart from mud, from attachments, from offenses. I ask Lord Vishnu to help me to
to purify my mind, to make it peaceful. Is it okay to ask Krishna for this? Is it selfish or not? Do you want to ask your question in Russian for the benefit of those who didn't understand? Yes, sorry. У меня вопрос по поводу того, когда я произношу имя Кришны во время джапа медитации, я прошу его о том, чтобы он помог мне очистить свое сердце от грязи, от привязанности лишних, от анардх. Я прошу его, я прошу Господа Вишну о том, чтобы он помог очистить мой ум от нестабильности, о том, чтобы мой ум был чист. Нормально ли просить об этом? Не эгоистично ли это? Thank you. To ask Krishna to clean our heart is not a mundane request. Просить Кришну о том, чтобы он очистил наше сердце, не является такой мирской просьбой. We want Krishna to clean our heart. Мы хотим, чтобы Кришна очистил наше сердце. There's the offensive stage of chanting, there's the clearing stage of chanting, and then there's the offenseless stage of chanting. Существуют эти уровни повторения святых имен. Первый — это оскорбительный уровень повторения святых имен, затем очистительный, затем чистый. In the clearing stage of chanting, we should know what the obstacles are in our devotional service, and we should be praying to Krishna to remove those obstacles. Находясь на очистительной стадии повторения святых имен, мы должны понимать, в чем заключаются или состоят препятствия на нашем пути, и должны просить Кришну избавить нас от этих препятствий. To not know what the obstacles are is an anartha. Само по себе незнание того, в чем заключается препятствие, является анартхой. We should know what the obstacles are. Мы должны знать, в чем заключается препятствие. We should see in our own hearts what's obstructing us from our relationship with the Lord. И мы должны знать и видеть в своих сердцах, что мешает нам служить Господу чисто. And we should pray to Krishna to please remove these obstacles on my path. И должны молить Кришну, пожалуйста, убери эти препятствия с своего пути. That's the opposite of praying to Krishna, remove the obstacles by giving them what I give me what I want. Это прямая противоположность такой молитвы, что мы просим Кришну: Кришна, пожалуйста, избавь меня от всех этих препятствий, давай мне то, что я хочу. In other words, we think that the obstacle is I always think about this something that I really want, and if you give it to me, then the obstacle's gone. Мы думаем, что препятствие заключается в том, что мне чего-то не хватает. Вот это препятствие. Поэтому ты, пожалуйста, Кришна, дай мне вот то, что мне не хватает, и тогда все препятствия уйдут с моего пути. Then I can serve you. Тогда я тебе смогу служить. But then there'll be something else. Но тогда еще какие-то препятствия возникнут. So we ask Krishna to please you take care of it. И поэтому мы молимся Кришне: Кришна, пожалуйста, ты позаботься об этом. That's a genuine desire to pray for. Вот это правильное, подлинное желание, и мы можем молиться таким образом. To pray for peace. Мы можем, а что же касается молитв о умиротворении? That can automatically be achieved by praying, Krishna, let me remember you. Если мы просто будем молиться Кришне о том, что Он позволил нам помнить о себе, то мир придет сам собой. In fact, if you examine Srimad Bhagavatam, you see the prayers of the devotees. Например, Шримад Бхагаватам, если изучите молитвы преданных Господу. Prayers of the devotees, though oftentimes even in the presence of the Lord. Даже когда преданные находятся непосредственно в присутствии самого Господа. They'll pray, please let me take birth in the association of your devotees. Даже в таком состоянии, в таком положении преданные часто молятся Господу: Господь, пожалуйста, позволь мне родиться в обществе твоих преданных. Because if I'm in the association of devotees, I'll always be able to hear about you. Потому что если я рожусь и буду находиться в обществе твоих преданных, то я всегда буду служить тебе. So to pray to always remember the Lord, this automatically includes peace. Поэтому молитва о том, чтобы постоянно помнить о Господе, сама по себе подразумевает умиротворение. Because if we just pray for peace, then it's dangerous. Но если мы просто будем молиться о умиротворении, в этих молитвах есть риск. Because then we start to think, let me enjoy peace, because it's so hard for me to experience it. И опасность заключается здесь в том, что мы можем начать упиваться этим умиротворением, будем наслаждаться этим умиротворением. My mind is always disturbed. Я так всегда беспокоюсь о разных вещах. Krishna, please let me enjoy a little peace. Пожалуйста, Кришна, позволь насладиться умиротворением немного. And we may forget. И мы можем забыть. That the purpose of a peaceful mind is to be able to remember Krishna. Что цель
иметь умиротворенный ум заключается в том, что постоянно помнить о Господе. So if we pray to Krishna, please let me remember you. Поэтому если будем молиться Господу о том, чтобы Он, Господу, чтобы Он позволил нам помнить о себе постоянно. He'll take care of the peace. Он сам нам обеспечит умиротворением. Савупада винемактам такпаратвейна нирмалам хишикена хишикеша севинам бхактиручите. That one renders service to Hrishikesh, who is the master of the senses, then two byproducts will automatically come. В этом стихе говорится, что если человек занимает свои чувства повелителю всех чувств, который называют Господа Хришикешем, то автоматически возникают два побочных продукта и результата этого служения ему. Senses will become controlled. Чувства начинают покоряться нам. Yes. And he'll become free from material designations. И мы избавляемся от всех материальных самоотождествлений. So better to engage the mind in remembering Krishna. Поэтому лучше всего занимать свой ум просто в памятовании о Кришне. And pray to Krishna, please let me remember you. И молиться Кришне о том, чтобы Он позволил вам помнить о Нем. Okay, I have to stop here. Здесь мы должны закончить время нашего предпослуха. Thank you very much. Hare Krishna, glory to Shri. Большое спасибо. Шри Ниранджана Свами Махараджа ки. Желающие приобрести книги Шрила Ниранджана Махараджа, они находятся на столике на выходе из алтарной комнаты, говорит эта записка. Дорогие преданные, уважаемые гости, еще, пожалуйста, секундочку внимания. У меня есть несколько объявлений для вас. Во-первых, мы бы хотели сказать о нашей программе в дальнейшем. Сейчас, после вот этих объявлений, мы будем распространять книги, и Шрила Ниранджана с вами будет их подписывать, и можно будет, так сказать, соответственно, таким образом получить эти книги с его благословениями. Также, в общем-то, Ниранджан Махарадж, он страстующий проповедник. Если у вас есть желание что-то пожертвовать ему на проповедь, то не стесняйтесь, можно это делать. В это время будем петь киртан. Еще есть одно объявление. Недавно мы собирались со старшими преданными и увидели один такой как бы момент и хотели вот обратиться к преданным всем. Будьте любезны, вайшнавы, присядьте еще на секундочку. Спасибо огромное. Дело в том, что мы увидели, что преданные, они кланяются в алтарной комнате, другим преданным, и мы бы хотели просто, все старшие преданные, это, в общем-то, Чутат, например, Маджи Манджари При и так далее, мы все хотели обратиться, что в алтарной комнате мы кланяемся божествам, кланяемся духовному учителю, кланяемся преданным, духовным братьям нашего духовного учителя. Пожалуйста, не совершайте поклоны друг другу там или другим преданным, даже если вы их уважаете, подойдите и скажите им «Хари Кришна», делайте им намаскар, но не надо совершать поклоны. Вот Матши Манджари При меня полностью поддерживает, да, Матши Манджари? Спасибо огромное. Вот, и у меня еще много объявлений. Рада Говинда Прабху напоминает, что если вы хотите поехать вместе с нами на картику в Индию, подойдите к нему. Еще, дорогие, уважаемые гости, вы, кто поднял руку, что пришел первый раз, вот там вот есть столик, вот в той части, вот, представьте, пожалуйста, Матши Наташа. Вот. И если у вас, точнее, не если у вас, а там для вас у нас есть подарки. Поэтому можно подойти, и вам подарят замечательную книгу Шрилы Прабхупады, и вы уйдете отсюда еще и с подарком. Поэтому, пожалуйста, подходите. Еще есть объявление? Окей. Хорошо, завтра мы приглашаем вас на лекцию в 17.30, здесь вот в центре Гаура, здесь будет лекция Шрилы Ниранджана Махараджа. Хорошо, все. Если я еще вспомню, какие объявления были еще какие-то, то я сделаю их после Гаурарти, хорошо? Итак, сейчас у нас будет киртан. Во время киртана можно подойти и приобрести книги, это будет небольшим мероприятием. После этого у нас будет Гаурарти, и после Гаурарти мы будем раздавать и принимать прасад. Шишинитая Гурачандра ки! Шишинитая Шичанандана ки, Шрила Прабхупада ки, Нитай Гуру Премананде.